Привет, друзья! Сегодня я вам покажу, как устроить вот такую стиральную машинку. Сейчас я вам покажу, как ее собрать. Берем вот эту вот детальку 2 на 2 и крепим к ней вот так вот эту детальку. Потом 2 на 1. И потом угловую вот такую вот. Это дело мы крепим вот сюда. Берем эту детальку. У меня она цельная была, но если у вас такой цельной нет, то вы можете делать из деталек 1 на 1. И вот это у нас получилось. Стиральная машина. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.